こんにちは、タコ。私はトムネ先生です。いらっしゃいませ。 On the beach We continue learning the language Japanese. This is Камрада Атомны. Продолжаем изучать любовный язык японский на пляже. С вами товарищ Атомны. And let's do some quizzes. Пройдем немного тестов. Ready, start. Готовы, начали. Tie day. Sometimes, иногда. No, that's wrong. Неправильно. Hey, how that? Майничи. Every day, yes, that's true, да, это каждый день. Shun doesn't drink beer, I guess that's true, думаю, это правильно, да. Amari not often, да, не часто. Tie-dye, usually, обычно, true. Okay, tie-dye, that's usually, это обычно. Okay, second time, второй раз пошли. Amari, okay, that's definitely wrong, то точно неправильно. Tie-dye, usually, обычно. Okay, Shun doesn't drink beer, no, wrong, неправильно. Watashi wa toki-doki restoran ni ikimasu. I sometimes go to restaurant. Иногда я иду в ресторан. Yeah, that's true. Это правильно. Okay, interesting. Интересно. Third time. Третий раз пошла. Amari. Not often. Не часто. Right. Tie-dye. Usually. Обычно. Tie-dye. Каноджо ва йоку яки и табе масу. She eats something Korean barbecue. Она, по-моему, корейское барбекю идет с какой-то сейчас. Йоку. No, that's wrong. Тай дэй. Not often, не часто. Okay. And last one. И последний пошли. That's definitely not me. Это точно не я. Watashi wa mainichi gemu wa shimasu. I play game every day. Каждый день играю игру. Zenzen, not at all. Yeah, that's true. Это правильно, никогда. Zenzen, again. Tie-dye, usually. Okay. Tie-day. Okay, continue on the beach. Продолжаем дальше. Our day on the beach. Продолжаем дальше. День на пляже. Hey, Commander Chief. Hey, товарищ Эль. Командир атомный. Yeah. Awaiting your orders. What's my mission? Какое задание? Okay, this will require quite a bit of stealth. Нужно много мастерства ниндзя использовать. I'm great at stealth. Я отличный ниндзя. Geez, not so loud. Не так громко. Oops, right. А, точно. I'm great at stealth. Я прекрасно скрываюсь. Я отличный ниндзя. Okay, so while me and the girls are all out running around, I need you to see if anyone packed any note cards or pens like the ones I showed you last time. В общем, пока мы будем с девчонками здесь развлекаться на пляже, тебе нужно прократься и посмотреть, взял ли кто-то из девушек, собственно, эти самые карточки, ручки и прочую фигню, вот как в прошлый раз. You never found out who it was. Вы до сих пор не поняли, кто это. Not quite. I came close, but I'm missing a few vital pieces of information. Я приблизился к разгадке, но не хватает немножко информации. No, he doesn't know it all. Он вообще не имеет понятия. Will do, конечно. There you are. Вот и ты. Конничива, Хелентян. Привет, Леночка. Conspiring the sister against. Снова с сестрой шпионить или что? Come on, we are about to start up some volleyball. Давай поиграем в волейбол. Oh man, I suck at volleyball. Блин, я сосу во время волейбола. That's bad. Это плохо. Oh, maybe that's good. Или это хорошо. Yeah, we all do. Да, мы все сосем волейбол. That's really dirty. Это вообще очень грязно получается мероприятие у нас, да? Well, except Miyuki. Кроме Miyuki. The contest is to see which one of us eats the least sand before we get tired and so something else. В общем-то, задача в том, что кто из нас больше всего сожрет песка, прежде чем мы устанем. Ха-ха, sounds more my speed. Похоже на то, что чем я могу заниматься. No, I don't want to sand at all. Я не хочу есть никакой песок. Окей. Коничева, приветик. It's Helen. Коничева, Helen Town. Привет, Леночка. I'm going to the park this afternoon. Иду в парк. Care to join me? Хочешь пойти? We could chat a bit. Можем поговорить немножко. And it's just skipping, оно просто пропускает. The sky sure is nice out there at this time.
Прекрасное небо в это время. And I would like to use telescope. Я бы телескоп с радостью использовал. Yeah. Hey, now that we are alone together. Ну, теперь, когда мы наедине остались. What we shall do? Что мы будем делать? I just wanted you to say thanks for everything. Я просто хотел отблагодарить тебя за все. Okay. But there is like mosquitoes a lot. There was like... there was a date on the beach when we spent a lot of hours on the beach at the day, and then we wanted a romantic night, but the mosquitoes ruined all the romantics. В общем-то, на самом деле, знаете, вот по поводу пляжа и отдыха на пляже, у меня было свидание с девушкой на пляже как раз, и мы весь день были на пляже, клево проводили время, там целовались, обнимались, все такое, и хотели, ну как бы, ночью тоже провести время, классно, но всю романтику разрушили комары, вот, поэтому учитывайте мой опыт. Like, count on my experience. Do not complete those mistakes. Не повторяйте этих ошибок. The way you helped me with my studies when I needed it, the way you let me talk about my family and my problems with judging. В общем, тот способ, который ты мне помогал, когда нужна была помощь, когда мы говорили о семье и моих проблемах, it's meant a lot to me. Это многое для меня значило. Yeah, nothing meant to me. Да, это много значило для тебя, но ничего не значило для меня. That's the problem, like, because it's the majority of things that I do is important to the people that I do. But the people whom I helped did nothing that is important for me. And even I say more, they created more problems and even betrayed me. Проблема в том, что да, я многое делал на самом деле для людей, то, что для них важно. Но проблема в том, что сами люди, которым я вот добром, да, они отвечали злом. Не только они не помогали мне реализовать то, что мне нужно было бы, да, или помочь как-то. Так они еще и вредили, вот, и даже предали. Поэтому вот так вот. Hey, no problem, никаких проблем. Sometimes it's important to have someone to support you. Иногда важно, чтобы был кто-то, кто тебя поддержит. I'm just happy to spend time with them. А мне просто по кайфу проводить время с тобой. Okay, this one is better. Вот это лучше. And I gotta say, I'm really impressed with how well you get along with Leia. И меня вообще впечатлило, как легко ты находишь контакт с Леей. Princess Leia. That's easy. С принцессой Леей все легко. She's a little hyperactive at times. Она слегка гиперактивна. Это называется шило в заднице. It's usually too much for most people. She's an energizer, that's okay. She's usually too much for the most people. Ее слишком много для многих людей. Huh. You just have to focus her energy is all. Ее просто надо энергию сфокусировать в нужном русле и все. Yeah, and you managed to do that. What do you have doing? Да, ты смог это сделать. Что, как же это делается? Top secret spy stuff. Секретная шпионская техника. Well, that explains it. Ну все тогда понятно. She loves those old spice flicks. Ей нравится вся эта шпионская фигня. You'll be her best friend forever. Ты будешь всегда ее лучшим другом. Okay, that's good. Это хорошо. Anyway, I guess we'd better head back in. Думаю, пора возвращаться. Urgently reporting for duty. Urgently отчитывается. Okay, reporting. How was your mission? Как была миссия? Success, успех. Really, серьезно? Yes. Да. I totally went through everyone's stuff. Я во всех вещах покопалась во всех. And E. Sarah packed more cables and computer stuff than actual clothes. Сара запаковала больше кабелей и компьютерных всяких фигней, чем одежды. My sister only packed clothes. Моя сестра запаковала только одежду. Milky had only had like three outfits, but they were incredibly well folded. В общем-то, у Милки всего три костюма, но они отлично собраны. I went through your teacher bags to there was a lot of bottles. Я просмотрела еще сумки вашего учителя, у него много было бутылок. And like this is the problem of the majority of people that shown here, the bunch of liars that trying to cover the mistakes and problems of one another. That leads to the greater problems. For example, if something bad happened like with the teacher that she is doesn't doing her job properly, this is the sign she needs to stop and
then she needs to treat or everything will be ruined. But if the other persons cover up her problem, the level of problem increases, and now she begins to think about that, oh, someone will cover, that's okay, and the level of problem increases. So from the start it was a problem, she's not going to classes in time, or like making errors in teaching. Oh, well, her drinking problem shrinks, and this is definitely alcoholic problem she has. Then she will go, she misses the school, and the problem's just increasing. She needs help, and covering that up and lying is definitely the bad way to go. And that's why the many people create more problems from the get-go. And I hate this approach in the game. В общем-то, что хочу сказать. Вот как раз здесь она прошлась по сумкам учительницы, и там были одни бутылки. Это говорит о том, что у учительницы серьезные проблемы с алкоголем. Она алкоголичка. Она алкоголичка, несмотря на милое личко, да? И мне не нравится, как вот эти все лжецы и лицемеры ведут себя в игре, да и часто в жизни, когда они покрывают эту проблему, они ее не замечают, как бы скрывают, и тем самым проблема не только не решается, она усугубляется. То есть уровень алкоголизма у этой учительницы увеличивается, она стала опаздывать на уроки, у нее плохо с организацией и прочие вещи, а дальше это все приведет к серьезным проблемам. И если бы они не скрывали, а сразу говорили, то тогда бы эти проблемы начались бы решать, ну, то есть меньший размер проблем решался бы раньше. А так прогрессирует, если раньше она, ну, типа, не, там, допустим, неправильно урок подготовила или все это, и это было бы замечено, то начали бы решать эту проблему раньше, а так у нее уже серьезные алкоголические проблемы, и сейчас будет уже сложнее решить этот вопрос, чем раньше. Поэтому вот это все, понимаете, большинство людей, почему они хреновые, да потому что они создают проблемы на ровном месте, они покрывают эти проблемы вместо того, чтобы их решить. И вместо решения они предлагают какую-то такую херню, которая только делает хуже. Вот почему хреново. I didn't drink any. Я ничего не пила. Probably for the best. Наверное, к лучшему. And the dean packed a lot of school stuff. Ну и директриса множества школьных принадлежностей запаковала. So she is the one with the most papers. Поэтому у нее больше всего бумаги. Alright, хорошо. Thanks for the report, soldier. Спасибо за отчет. At ease. Вольно. Did you do good? Ты хорошо справился? You did great. Ты отлично справилась. Окей. Окей. Хорошо. Boy, all the spying sure wore me down. Guess I'll call it night. Наверное, все шпионское, ну, вся эта шпионская штука меня вымотала. В общем, мне нужно отдохнуть. Окей. You can rest. Oh, hey, by the way, кстати. Thanks for being there for my sister. Спасибо, что поддержал мою сестрицу. She talks about you all time. Did you know? Она все время о тебе говорит. Ты знал? Really? Серьезно? Yeah, like she won't shut up about you. Она вообще не может умолкнуть у тебя. Ха-ха-ха, хи-хи-хи. She's obsessed with me. That's problem. Она одержима мной, и это проблема. That's really problem, because that's psychological disorder she has. Значит, у нее есть психологическое отклонение. That's nervousness. Нервозность. То есть у нее невроз. Потому что она постоянно обо мне говорит, это невроз, это проблема. Still, it's better than hearing her talk about shopping all the time. Это лучше, чем говорить все время о шопинге. Oh, so she transferred her addiction to shopping on me. Oh, that's a problem. Oh, это проблема. То есть она перенесла свою зависимость шопоголика на меня. That's really problem, and that will create a nightmare in relations. И на самом деле это создаст кошмары в отношениях. Like she will be obsessed and all the time and oh no, Helen in relations is awful. Вообще в отношениях вот Лена с вот этой своей неврозом это просто жесть. Она постоянно будет выносить мозг, вот, и постоянно видит, и что-то, и вот, подозрения и прочие вещи. Это просто жесть, а не характер. Все вроде так миленько, но на самом деле в реальной жизни вот это все, за этим всем миленьким, очень серьезные проблемы и очень жесткие вещи происходят. Поэтому вот так вот. И такое просто в реальной жизни вполне часто происходит, но оно не так все мило, как здесь показано. Yeah, I'm speaking that those problems and nervous disorders that happens in real life, and it is not that cute and like nice that shown here. It's really problem that ruins relations.
Well, good night. Ну хорошо, спокойной ночки. Talks about me all the time, huh? Говорит обо мне все время. I wonder what sorts of things she says. Интересно, о чем она говорит. No, she needs treatment. Psychological treatment. Не, ей надо психологическое лечение. I didn't really expect Leia's spying to yield any results. Не думал, что шпионство Леи принесет каких-то результатов. And sure enough, I didn't learn anything useful. Ну, ничего полезного я не узнал. Oh well, we don't have lockers out here, so maybe I won't even get a note this week. Ну, здесь нету никаких замочков, поэтому, наверное, на этой неделе я не получу никакой заметки. Time will tell. Время покажет. Okay, do my homework. Давайте домашку делать. Let's start. Yoko. Yoko often часто, right? Okay. Kanojo wa Yoku yasai tabemasu. She often eats vegetables. Она часто ест овощи. Toki-doki sometimes. Yes, that's right. Это правильно. Kanojo wa Yoku yasai tabemasu. Yeah, that's true, да, это правильно, она часто ест овощи. Watashi wa mainichi gemu wa shimasu. I play game every day. Каждый день играю в игры. Okay, that's right. Это правда. Continue on, продолжаем. Tie-dye usually, обычно. Tie-day. Watashi wa mainichi gemu wa shimasu. I play game every day. Каждый день играю в игры. Yoku, often, часто. Ки май ничи. Every day, каждый день. Йоку. Часто. Okay, right. Правильно. So now, all the lessons. Пошли все уроки проходить. Амари. Амари. Not often, usually, often. Часто, не часто. Амари, that's... No, not often. Это не часто. 10,000, 10. Ичиман. 10 штук у нас ичиман. Сейрайн. Surfering. Да, это у нас not at all, вообще нет. Zen. Right? Ichiman. 10,000. 10 штук. Okay, that is silver. Вот бы мне 10 штук баксов сейчас. That would be nice. Это было бы клево. 10,000 bucks. That would be nice. Then noun. Don noun. Ga... Гаку га суки де сука. I don't know that. Я не понял, что это вообще было. Цукара машита. I'm tired. Я устал. That's right. Это правильно. Йоку not often. Не часто. Wrong. Неправильно. Okay. Цукара машита. I'm tired. Я устал. Yes, that's true. Это правильно. Йон ман. That's 40,000. 40 штук у нас. Речь была. Okay, I've completed everything. Я, по-моему, все закончил, so... That's okay. Okay. Kyo wa suiyobi desu. Сегодня у нас этот самый... Среда. Today is Wednesday. And, like... Ashita kyo... Mokuyobi desu. А завтра у нас будет четверг. Okay. Waki-waki, добренькое утро. Waki-waki. Привет, Эк. Get up, вставай. The sun's shining. Солнце светит. I'm gonna have to start locking my door. Надо закрывать свою дверь. No. Hey! You love having me around. Да тебе нравится, что я вокруг тебя вьюсь. Everything waiting. Все ждет. Okay. Phew, at least now I have a moment to myself. Ну, по крайней мере, теперь наедине проведу время. Man, it's hard not to just lay in bed all day with the sound of the waves right outside. Блин, это сложно не лежать все время на пляже и просто слушать волны. Надо учиться, я вам, твою мать. Охайо газаймас, кёджо сайто-сан. Доброе утро, профессор Сайто. Good morning, sleepyhead. Привет, Sony. Today seems like an especially bright and sunny day, so let's focus on getting this lesson done and enjoying the set. Ну что, сегодня у нас особо солнечный и светлый денек, поэтому... Давайте наслаждаться солнцем и отдыхать. There is no lesson to... No, there is lesson. Нет, вот и урок. Ото-сан, father. Ото-сан. That's father. Ото-сан. Это у нас отец. Ока... Ока... Ока-чан. Ока-сан. Ока-сан, мать.
О-не-чан. Оне-сан. Оне-сан. Older sister. Старшая сестра. Оне-сан. Is that... это так? These are used for more casual. Это для обычного разговора. Они-сан. Они-сан. Старший брат. Отото. Отото, that's younger brother. Отото, это младший брат. Имото, that's younger sister. А имото, это младшая сестра. Окей. In a formal conversation, you would use a different set of vocabulary to talk about your family. В общем, в формальных разговорах вы будете использовать другие слова для разговора о семье. For example, например, Ото-сан becomes Чичи. Ага, формально, то есть Ото-сан батяня, это Чичи будет использоваться. Да, вот я помню, Чичи я учил. Ока... Ока-сан becomes ха-ха. Ну да, око-сан, мама ха-ха становится. Да, чичи батяня и ахаха маманя. Это официально так разговаривают японцы. Гошу-джун. Гошу-джин, husband, это муж. Оку-сан. Оку-сан, жена. Оку-сан, wife. Ага. Оку-сан. Покусан, оку-сан. Japanese has a lot of specific vocabulary and grammatic rules speak family. У японского очень много специфического словаря и грамматики для разговора о семье. That's bad. Это плохо. Simpler is better. Чем проще, тем лучше. Джушу-джин. Не, Гоши-джин. Гоши-джин, that's husband. Это, по-моему, муж. Okay, mother. Ха-ха. Оне, но, оне, ка, ока-сан. Ока-сан? That's right, да. Гоши-шу-джин. Гоши-джин, that's again husband, снова муженек. Mother, о, ока-сан. Yeah. Wife, жена. Оку-сан. This one, вот это. Okay, right. Next, следующий пошел. Они-сан. Они-сан, that's older brother. Это, похоже, старший брат у нас. Они-сан. Father. Ото-сан. Ото-сан. Вот у нас батяня. Ото-сан. Ото-сан, that's brother. But father. Это у нас отец. Older brother, старший брат. Оку-сан. Оку-сан looks like... No. Они-сан. Uh-huh. Older sister. Оку-сан. Они-сан. No. Орей. Сан. Oh, looks like this. Вот это похоже. Okay, that's two. Два. Прошли third. Прошли третий. Ото-то. Ото-то. Here we go. Вот у нас батяня. Джоши-джин. That's husband. Это муж. Гоши-джин. Father. Ото-то. Ото-то. Here we go. Вот у нас батяня. О-не-сан. О-не-сан. That looks like older sister. Похоже на старшую сестру. Father. Ото-то. Ото-то. Here we go. Нет, wrong. Неправильно было. Okay. And last one. И последние пошли. Они-сан. Они-сан. That's older brother. Это старший брат. Гоши-джин. Гоши-джин. That's husband. Муженек. Они-сан. A younger. Older brother. Старший брат. Оре-сан, that's older sister, старшая сестра. Оре-сан, again older sister, снова старшая сестра. Done and that's past the day. Ну и день прошли. Good work, everyone. Отличная работа все. For the next part of the class, we need to review an important topic. Следующая часть занятия мы посмотрим важную тему, повторим. Partying by the beach. Развлекаться на пляже. Окей. Шицурасимасу Кёджо Сайто-сан. Всего доброго, профессор Сайто. Окей, yeah, I know, but I cannot spend any time. Я не могу провести никакое время. It's just not letting me. Оно просто мне не дает. Have you been having a good time? Ты хорошо провел время? Канбава Джоуши Ну... Джоши Ояма-сан, добренький вечер, директриса Ояма.
Yeah, it's been great. Double замечание. How about you? А вы как? Must be nice to be away from the all the work. Отлично провела время без работы. It must be, but I wouldn't know. Наверное, но я не знаю. I may not be hovering over a desk with notes and books, but I very much am still working. Я, конечно, не сижу за столом с кучей бумаг и всяких книг, но тем не менее я все еще работаю. You are действительно так. But I've mostly just seen you walk up and down the beach by yourself. Но я просто видел, что вы наедине ходили туда-сюда по пляжу. That's a kind of job she has. Это вообще-то та работа, которой она должна заниматься. So doesn't... She's working. Она работает. All the work is happening up here in my head. Вся работа происходит здесь, в моей голове. You should say in my heart. Она должна была показать на грудь и сказать, вся работа происходит здесь, в моем сердце. Вот так. Then I go write it all down in the evening before bed. А потом, ну, к ночи я иду и записываю ее, прежде чем ляжу спать. Баиньки. Oh, so you're just always on. Так ты всегда заведена. Работаешь not always, не всегда. I'm hoping to get enough done that I can enjoy some time off before we leave. Я надеюсь, я все успею сделать, чтобы провести немного времени и отдохнуть, прежде чем мы уйдем. Which reminds me, can you find Professor Saito for me? Что напоминает мне, можно найти мне Кёджо Сайто, пожалуйста? There's a few budgetary things I want to go over with her. Я хочу немного побазарить с ней насчет бюджетика. Как его распилить лучше. Yeah, sure, where is she? Точно, где она? I thought I saw her head back to her room a little while ago. Она отправила к себе в комнату пару минут назад. I'll be here. Я подожду здесь. Okay, hello, Professor Saito. Kanbawa, Kyojo Saito-san. Приветик, профессор. Hey, приветик. What did I tell to call me when you call me in not in class? Как ты, я тебе приказала называть меня, когда мы не в классе? Акина-тян. Акиночка, точно. А? Аника. Аника? Каника? Канина? What? Что? Акина. Акина, yeah. Are you drunk? Вы выпили? No, you are drunk. Нет, это ты выпил. И... Oh man, твою мать. What's the matter? В чем дела? Don't you like to have fun sometimes? Разве тебе не нравится иногда веселиться? And that's the problems. And he will cover again this problem. И вот снова он скроет эту проблему. And problem would rise in a higher level. И тогда проблема снова переведется на более высокий уровень. So we need to start treating this problem. На самом деле надо решать эту проблему, вместо того, чтобы ее скрывать. Kid your age surrounded by... Smoking ladies all the day. Чувак вроде тебя, окруженный жаждущими девушками в течение всего дня. I don't see they are smoking. Не вижу, чтобы они были жаждущими. Look, I love to have fun as much as anyone else, but a huge chunk of my energy goes into trying not to get sent home from Japan. И, конечно, клево развлекаться, но на самом деле очень большие усилия прилагаю для того, чтобы меня не отправили назад из Японии. Oh yeah, oh да. But you're a smart kid, you're not gonna get sent home. Но ты умный парень, тебя не отправят домой. Everything could happen. Все может произойти. I think Dina like you so much. Мне кажется, Джоуши... да, Джоуши тебе... Она, ну, ты ей нравишься. Джоуши, директрисе? А, чё? She wants to talk to you about something. Она хочет с вами что-то поговорить. Some budgetary stuff. О каком-то бюджете. О, чё? Now, сейчас. But we're at the beach. Да мы же на пляже. We're having fun. Все так весело. Why? Почему? Groan, твою мать. That girl always has such a stick up her. Она снова, эта девушка, она хочет пойми, не пойми чего постоянно. Well, you obviously can't go talk to her in this condition. Ну, конечно, в таком состоянии вы с ней не можете поговорить. Oh, yeah, that's best. Да, точно. Anyone ever tell you that? Кто-нибудь тебе говорил это? All those other guys I'm always dating, they are always so boring. Все эти мужики, с которыми я обычно встречаюсь, они такие скучные. And they are not sexy. Они вообще ни капли не сексуальны. But not you. Но ты не такой. You are young, energetic,
generatic, energetic and smart. Ты весь такой молодой, энергичный, генеричный, энергичный, в общем, умен. Ха-ха, я-я-я. Да-да-да. And so damn cute, I could just eat you up. И такой миленький, я бы тебя сейчас прямо съела. Okay, that's... we're talking about women rape of main character. Это уже напоминает опасность, собственно, женского насилия по отношению к главному герою. But I won't, I promise. Но я не буду, я обещаю. Yeah, I promise. Yeah, half drunk, promise something. Да, полупьяная девушка что-то там обещает. She's not responsible for her words right now. Она не ответственна за свои слова сейчас. Not unless you ask me to. Ну, по крайней мере, если не попросишь меня. Хи-хи-хи-хи-хи. Right, okay, хорошо. I'm gonna go to talk to the dean down. Пойду с директрисой поговорю. С Джоуши поговорю. Окей, хорошо. Try not to end up doing wrong instead of having fun. Только не сделать что-то неправильного вместо того, чтобы повеселиться. I'll do my best. Постараюсь как можно лучше. Ah, there you are. Ага, вот и ты. Were you able to find the professor? Смог ли найти Кёджо? No. Yeah, but she's indisposed right now. Да, но она недоступна сейчас. She's very... disposed right now. She's very available. Она сейчас прямо очень доступна как раз. Ah, of course, I understand. Я понимаю. Don't be mad at her. I think she's just trying to unwind. Не злитесь на нее, она просто пытается раскрепоститься. I'm not mad. Я вообще не злюсь. I know she has certain indulgences that I don't necessarily care for, but she's still one of the best teachers our school has seen. That means that your school not a great teachers. Став. В общем-то, я знаю, что у нее есть некоторые недостатки, до которых мне не имеет дела, но она все еще один из лучших учителей в нашей школе. А это говорит о том, что в школе у них не очень-то хороший педсостав, раз это самая лучшая учительница. Sometimes I'm almost a little jealous. Иногда я даже ей завидую. Ну, я правда? Yes, да. At least she knows how to unwind and have some fun. По крайней мере, она знает, как раскрепоститься и повеселиться. No, she doesn't. That's why she's drinking alcohol. The people who can unwind and have fun don't need alcohol and can be fun without alcohol. That's the way. На самом деле она не умеет веселиться, потому что люди, которые бухают, это не способ веселиться. Те люди, кто умеет веселиться, это те, кто умеет веселиться и развлекаться, и в том числе и с, ну, там, если это девушки, с мужчинами проводить время, а мужчины с девушками, да, без алкоголя и получать от этого удовольствие. Вот это на самом деле уметь развлекаться. Ну, таково мнение, по крайней мере. That's my point of view. Like the people who can get fun without being drunk, that's really who can know how to be fun. That's one way of looking at it. Это одна сторона, как на нее посмотреть. Well, do enjoy the rest of your evening. Ну ладно, наслаждайся остатком вечера. I'm heading back to my room to write everything down. Я отправлюсь в свою комнату, чтобы все записать. Good night. Спокойной ночи. Джамата. Всего доброго. Шицура Шимасу, Джоуши Ояма-сан. Всего доброго, директриса Ояма. Okay, geez, I hope the professor is okay tomorrow. Надеюсь, с профессором все будет хорошо завтра. She's never seemed to suffer too much from hangovers, but still. Она особо от бодуна не страдала, но тем не менее. At least the dean wasn't too upset. По крайней мере, Джоуши, директриса, не была расстроена. But we will see the continuation in the next episode. Но продолжение увидим в следующем эпизоде. Джамата атаку. Зайден пиньомен.